जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद। ओम ज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपकदा मायं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगणा रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणा ललिता श्रीविशाखान्वितांश्च वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यैव च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमो भक्तिविनोदाय सच्चिदानन्दनामिने गौरशक्तिस्वरूपाय रूपानुगवराय ते। जय श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि श्री गौरभक्तवृंद। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। नारायणं नमस्कृतं नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत् करोति वाचालं पंगुलं हयग्रीवं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं। श्रीगुरुदिनतारिणं श्रीचैतन्येश्वरम्। So today is a very auspicious day. Итак, сегодня очень благоприятный день. Today is the disappearance of Srila Satchidananda Bhaktivinoda Thakur. Сегодня уход Саччитананда Бхактивинода Thakura. Today is the disappearance day of Srila Gadadhar Pandit. Также сегодня день ухода Шрила Гададхара Пандита. And today in Jagannath Puri also Gundicha Marjana Day. И сегодня в Джаганнатпуре проходит Гундича Марджана. In Puri tomorrow Rath Yatra will take place. А завтра начнется Ратаятра. So we have so many things to listen today. Сегодня нам придется много выслушать. Of course we listen regular Bhagavatam class also. Ну и, конечно, мы выслушаем лекцию по Бхагаватам. So first we will start from Bhagavatam, then I will speak about Bhaktivinoda Thakur, then Gadadhar Pandit. Сначала начнем с Бхагаватам, потом я поговорю о Бхактивиноде Thakure, а потом о Гададхаре Пандите. Om Namah Bhagavate Vasudevaya. Om Namah Bhagavate Vasudevaya. Om Namah Bhagavate Vasudevaya. Sa Tvam Vihaya Mam Bandho. Sa Tvam Vihaya Mam Bandho. Gato Gramya Mati Mahim. Gato Gramya Matir Mahim. Vicharan Padam Adrakshi. Vicharan Padam Adrakshi. Kayachin Nirmitam Striya. Kayachin Nirmitam Striya. Sattvam Vihaya Mam Bandho. Gato Gramya Matir Mahim. Vicharan Padam Adrakshi. Kayachin Nirmitam Striya.
satam vihaya mam bandhu. A translation by Srila Prabhupada. My dear friend, you are now my very same friend. Since you left me, you have become more and more materialistic, and not seeing me, you have been traveling in different forms throughout this material world, which was created by some woman. Перевод Шрилы Прабхупады. Мой дорогой друг, ты остался для меня тем же другом, каким был прежде. С тех пор, как ты покинул меня, ты становился все более материалистичным и, не видя меня, скитался в разных формах жизни по материальному миру, созданному некой женщиной. Purport by Srila Prabhupada. I have to read because I don't know this verse today. When the living entity falls down, he goes into the material world, which was created by the external energy of the Lord. This external energy is described herein as some woman or Prakriti. This material world is composed of material elements, ingredients supplied by the Mahatattva, the total material energy. The material world created by this external energy becomes the so-called home of the conditioned soul. Within this material world, the conditioned soul accepts different apartments and different bodily forms, and then travels about. Sometimes it travels in the higher planetary systems and sometimes in the lower systems. Sometimes it travels in higher species of life, sometimes in lower species. He has been wandering within this material universe since time immemorial. As explained by Sri Chaitanya Mahaprabhu, Brahmanda Brahmita Kono Bhagyavan Jeev Guru Krishna Prasade Pai Bhakti Lata Bij. The living entity wanders into many species of life, but he is fortunate when he once again meets his friend, either in person or through his representative. Actually, it is Krishna who personally advises all living entities to return home back to Godhead. Sometimes Krishna sends his representative, who, delivering Krishna's very message, convinces all living entities to return home back to Godhead. Unfortunately, the living entity is so greatly attached to material enjoyment that he does not take the instructions of Krishna or his representative very seriously. This material tendency is mentioned in this verse as Gramya Matihi, sense gratification. The word Mahim means within this material world. All the living entities within this material world are sensually inclined. Consequently, they become entangled in different types of bodies and suffer the pangs of material existence. Thus is the end of the purport by Srila Prabhupada. Комментарий Шрилы Прабхупады. Падшее живое существо попадает в материальный мир, созданный внешней энергией Господа. В данном стихе эта энергия названа некой женщиной, то есть Пракрити. Материальный мир состоит из материальных элементов, компонентов, поставляемых Махат-татвой, совокупной материальной энергии. Созданный внешней энергией материальный мир становится для обусловленной души так называемым домом. Находясь в материальном мире, обусловленная душа получает разные квартиры или тела и странствует в них повсюду. Она оказывается то на высших планетах, то на низших, и воплощается то в высших формах жизни, то в низших. Так, с незапамятных времен душа блуждает по материальной вселенной. Об этом говорил Шри Чайтанья Махапрабху. Брахманда Брамити Кона Бхагаван Джив Гуру Кришна Прасады Пай Бхакти Лада Бидж. Чайтанья Чаритамрита. Живое существо странствует по вселенной в разных формах жизни, но если ему посчастливится, оно снова встретит своего друга, либо его самого, либо его представителя. На самом деле Кришна сам побуждает всех живых существ вернуться домой к Богу. Иногда он посылает к живым существам своего представителя, который передает им послание Кришны и призывает их всех вернуться домой к Богу. К сожалению, живые существа так сильно привязаны к материальным наслаждениям, что не принимают наставлений Кришны или его представителя всерьез. Эта склонность к материализму названа здесь грамья мати, стремлением к чувственным наслаждениям. Махим значит в материальном мире. Все живые существа, находящиеся в материальном мире, привязаны к чувственным наслаждениям.
из-за этого они попадают в ловушки разных тел, обрекая себя на муки материального существования. So, Lord is so merciful that He has come and to remind us that how He is the real friend of all of us. И Господь настолько милостив, что Он приходит, чтобы напомнить нам, He is the real friend of all of us. что Он наш настоящий друг. So, He is approaching the living entity saying, I am your very same friend. И Он приходит к живому существу и говорит: «Я тот же друг». Srihidang Sarvabhutanang, He is the well-wisher of all the living entities. Он благожелатель всех живых существ. He is saying, since you left me, you have become more and more materialistic. Он говорит: с тех пор, как ты покинул меня, Not, ты становишься все более материалистичным. not seeing me, you have been traveling in different forms throughout this material world. И не видя меня, ты путешествуешь по этому материальному миру в различных формах жизни. So when the living entity forgets its relationship with Krishna and want to enjoy separately from Krishna, the living entity has to come to this material world. И когда живое существо забывает свое взаимоотношение с Верховным Господом и хочет наслаждаться отдельно от Кришны, оно приходит в этот материальный мир. Then he wants to become Ishwar, controller. И оно хочет стать Ишварой, контролирующим. That to fulfill his desire, Krishna gives him opportunity. You want to become controller? Okay, you go and you become God in this material world. И Кришна дает ему такую возможность. Он говорит: ты хочешь стать контролирующим? Хорошо. И он дает ему возможность стать Богом в этом материальном мире. That means you be responsible for your own karma. Это значит то, что вы становитесь ответственны за свои собственные действия, карму. So according to one's own karma, then he makes his own destination. И в соответствии со своей кармой он получает судьбу. Kabhu sarge, kabhu narke, kabhu raja, kabhu praja, kabhu kita khudra. Sometimes according to his karma, he goes to heavenly planets, sometimes to hellish planet. В соответствии со своей кармой иногда он идет на высшие планеты, иногда на адские планеты. Sometimes he become king, sometimes an ordinary man. Иногда он становится царем, иногда обычным человеком. Sometimes he appears as an insect or tree. Иногда он становится насекомым или деревом. And Eirup, in this way, Brahmanda Brahmite Kono Bhagyavan Jeev. In this way, the living entity is traveling from body to body, from universe to universe. И таким образом Эйруп, оно меняет свои тела и путешествует из тела в тело, из вселенной в вселенную. So, Brahmanda Brahmite Kono Bhagyavan Jeev. When he is traveling throughout the universes, then some very fortunate living entity. И вот эти живые существа, они бродят по вселенным, но некоторые из них очень удачливые живые существа. He gets this bees, means the seed of bhakti. Одно из таких существ, оно получает семя бхакти. The seed of bhakti is only available by the mercy of Guru and Krishna. И семя бхакти, оно доступно только по милости Гуру и Кришны. So here it is stated Bhagyavan Jeev, some fortunate soul. И здесь говорится Бхагаван Джив, то есть удачливая душа. So who is that fortunate soul? И кто это удачливая душа? How can we get this good fortune? Как мы можем достичь этой удачи? Because spirit soul is completely adverse to Krishna. Потому что духовная душа полностью отказалась от Кришны. But how can he make his good fortune? Но как он вновь, оно может повстречаться со своей удачей? You see, you can make good fortune by doing some good work. Вы можете встретить удачу, совершая какую-то благочестивую деятельность. And you make bad fortune by doing bad work. А вы можете, значит, подвергнуть свою жизнь злоключениям, если делаете что-то плохое.
But this Bhagyavana, the fortunate soul, has not got his good fortune due to some good work. Но эта Бхагаван Джива, удачливая душа, она не получила что-то хорошее вследствие своей благочестивой деятельности. So this Bhagya, good fortune, is given to him by the devotee. Эта бхагья или удача дана этому живому существу преданными. So the living entity has not tried or has not done something knowingly to make his good fortune. Это живое существо осознанно не пыталось и не делало что-то, чтобы получить эту удачу. The devotees of Krishna, very mercifully, they are traveling around the universe to create, to give this good fortune to the fallen souls. Но преданные Господа Кришны, они очень милостивые, они путешествуют по этой вселенной, чтобы создать эту удачу и даровать ее живому существу. They are building big temples. Они строят огромные храмы, They are distributing so much Krishna prasadam. они распространяют столько Кришна-прасадам, Then they are doing Harinam. они ходят на харинамы. When they go on street, people see the tilak. И когда они выходят на улицы, люди видят их тилку. Out of inquisitive, they come to temple, they take Charanamrita and have darshan of Gaur Nitai. И просто заинтересовавшись из любопытства, они приходят в храм, принимают чаринамриту и видят, получают даршан божеств. Шишикорнитай. In this way, the devotee is creating good fortune for other living entities. Таким образом, преданные создают удачу для других живых существ. They are creating Ajnata Aksha Sukriti. The Sukriti is not destructible. It always remains a special fortune and they make within the living entities. Они создают это агьята сукрити. Это сукрити, ее нельзя разрушить, она всегда остается живым существом. Just like we are offering fruits to Gaur Nitai. Например, как мы предлагаем фрукты, Шишигорнитай. Who knows from which tree this fruit is coming? Кто знает, с какого дерева пришли эти плоды и фрукты. But when you offer it to Gaur Nitai, the tree also get benefited. Но когда мы предлагаем эти фрукты Шишигорнитай, это дерево тоже получает благо. We are offering milk to Gaur Nitai. Who knows which cow's milk, but that cow also get benefited. Мы предлагаем молоко Шишигорнитай, и кто знает, чьей коровы это молоко, но эта корова также получает благо. In this way, many millions living entities, so many different ways, directly, indirectly, they are creating their bhagya, their fortune. Таким образом, миллионы и миллионы живых существ, прямо и косвенно, они создают свою бхагью, удачу. And bhakti is such a thing, whether knowingly or unknowingly, somehow or other you come in contact with Krishna, it gives you good result. И потом такое живое существо, когда оно, зная или не зная того, приходит в контакт с Кришной, то получается хороший результат. Just like in Purana it is explained that there was a farmer in summer season plowing the field. It is too hot. Вот, например, в Пуранах объясняется, что один фермер, он летом, значит, как это называется, вспахивает, да, вспахал поле, и было очень жарко. Then he saw a nice temple with marble floor, so he just came to take a rest, sleep there. И он увидел прекрасный храм, и там был мраморный пол, и он пошел туда, чтобы просто отдохнуть там и уснуть. And Krishna is so merciful, he came to sleep there, but Krishna is thinking, oh, he's paying you obeisances, so he gave him higher destination. И Кришна, он настолько милостив, что этот фермер, он пошел туда поспать, но Кришна подумал, но он предлагает поклоны мне, и этот фермер достиг высшего назначения. So in India, there's one temple, the priest put a lamp on in front of the deities and closed the door and left. В Индии там есть один храм, и как-то священник, он оставил это светильник напротив божеств, а сам закрыл дверь и ушел. So when ghee is about to finish, the lamp is about to put off.
И когда ги уже заканчивалась, то лампа уже чуть-чуть было не погасла. So there was a rat in that temple room. И в этой храмовой комнате в алтарной была крыса. So rat climbed the lamp thinking that he wanted to eat the ghee of this lamp. Эта крыса, она вскарабкалась на этот светильник, и она хотела покушать ги. So when he was trying to eat the ghee, that wig touched his mouth and pushed little bit. So the lamp was about to put off, but because he pushed little bit, so more flame came from the lamp. И она задела фитилек своим носом, и так как она задела его, то больше пламя пошло. A little Загорелся bit огонь. more flame came. Lord Narayan sitting, Narayan thinking, oh, big Maha Arati he did to me. И так как загорелся огонек, то Господь Нараяна, который стоял там, он подумал: о, она совершила мне большое арати. Then the rat caught fire, died and got liberation. Вот. И эта крыса, она загорелась от этого огня, умерла и получила освобождение. There is one thief in India, temple is made of mud, clay temple. He is going to steal ornaments from the deities. В Индии был один вор. Многие храмы в Индии, они сделаны из глины. И он пытался, этот вор пытался украсть украшения из божеств. So it is rainy season, when he entered into the temple room, there was so much mud on his feet. And he was putting mud on the temple room while entering inside the room to steal the ornaments. И там был сезон дождей, и поэтому к его ногам налипло очень много глины. И он, пока входил в храм, он оставил очень много глины там на полу. Jai Shri Gaur Nitai ki. Then when this thief was stealing ornaments, some sound came, then all the priests, they got up. И во время того, как этот вор воровал украшения, там раздался какой-то звук, или он издал, и все священники вскочили. They caught this thief and beat him, Они поймали этого вора и начали бить. and he died and got liberation. И он умер и получил освобождение. He went to steal ornaments of the deities. Он пришел, чтобы украсть украшения божеств. When he was going with muddy feet and putting mud on the temple room, the deity thought with mud what is it? They do? I don't know. With mud we clean in India. Very strange things that with mud is dirty, but with mud they clean because the house is a mud house. So the Lord thought, oh, he did a cleaning to my temple, so he got benediction. Мы в Индии чистим глиной, Cow dung and mud. да, глиной вместе с навозом коровьим, потому что сами дома, они сделаны из глины и навоза, поэтому когда мы начинаем это сырым проходить, то это чистится. И поэтому Господь подумал, он почистил мою комнату алтарную, и поэтому этот вор достиг освобождения. This is known as Swarup Siddhi Bhakti. Это известно как Сваруп Сиддhi Бхакти. There is Aropa Siddhi Bhakti, Sangha Siddha Bhakti, and Swarupa Siddha Bhakti. Three kinds of bhakti. Существует 3 вида бхакти. So this Swarupa Siddha Bhakti, such a thing, just gives perfection, no? But little bit you do gives perfection. И Сваруп Сиддhi Бхакти — это такая вещь, что вы немножко что-то сделали, но вы достигли совершенства. As we see in the life of Prahlad Maharaj, in his previous life, he was just an ordinary boy. Как мы можем увидеть в жизни Пралада Махараджа, в своей прошлой жизни он был обычным мальчиком. And as usual, the boys have girlfriend, he had a girlfriend also. And as usual, the boys have girlfriend, he had a girlfriend also. И так как у парней обычно есть подружки, то и у него была подружка. So once he went with his girlfriend to some forest to have happy time. И однажды он углубился со своей подружкой в лес, чтобы поразвлечься. So then Prahlad Maharaj, he swept one place, cleaned nicely to sit and enjoy with the girl.
И они нашли там какое-то подходящее место, и Праглад Махарадж, он как следует там все почистил, помыл, чтобы наслаждаться как следует с девушкой. Then when he died, in next life he became Prahlad Maharaj, pure devotee of Narasimha Dev. Но когда он умер, он стал Пралад Махараджа, чистым преданным Господу Нарасимхадеву. It's a nice way, huh? You go to enjoy with a girlfriend, then you become great devotee of Narasimha Dev. Неплохо, да? То есть вы просто идете развлекаться с подружкой, а в следующей жизни рождаетесь великим преданным Господу Нарасимхадеву. It's best way, huh? Неплохо, да? Лучше. Now, the reason is why he became Prahlad Maharaj, not because he wanted a girlfriend, but point is that place he swept, that was clean, that was the temple, broken temple of Narasimha Dev. Но почему он стал великим преданным? Не потому, что он пошел с подружкой развлекаться, а потому что то место, которое он подметал, это было разрушенным храмом Господа Нарасимхадева. There's a Brahmanda Brahmite. While you are traveling throughout the Brahmanda, after Brahmanda, by the arrangements of the devotees, the living entities, they make their good fortune. И когда живые существа, они бродят из одной браманды в другую, то по устройству преданных эти живые существа, они встречаются со своей удачей. This good fortune is not a punya which takes you to the heavenly planets. И эта удача не является пуней, которая возносит вас на райские планеты. This good fortune is known as Sukriti, which makes you to meet Guru and Krishna. Но эта удача называется Сукрити, и она заставляет вас встретить Гуру и Кришну. So this Bhagavan Jeev, fortunate soul, Guru Krishna Prasade, by the mercy of Guru and Krishna, he receives the seed of bhakti. И вот эта удачливая душа, по милости Гуру Кришны Прасада, она получает семя бхакти. Jibe Sakshat Nahitate Guru Chaitya Rupe, Sikkha Guru Hoye Krishna Mahanta Swarupe. The Jiva, the spirit soul, has no information about the Supreme Personality of Godhead. У дживы, у души нет никакой информации о Верховной Личности Бога. That's why Krishna manifesting himself, being very merciful upon the fallen living entities. Поэтому Господь Кришна, Он проявляет себя, будучи очень милостивым на обусловленные живые He has существа. manifested himself in two different forms. Он проявляется в двух различных формах. Chaitya Guru as Paramatma Как Чайти Гуру Параматма and Sikkha Guru as the devotees. и Шикша Гуру преданный. So in this way, Guru Krishna Prasade, by the mercy of Guru and Krishna, the living entity get the seed of bhakti. И таким образом, по милости Гуру и Кришны, живое существо получает семя бхакти. As I was explaining last time, that Isa Apatasya, Viparjaya Smritaha, we are thrown into this precarious situation because we have turned our face away from Ishvara, Isa. Как я уже объяснял, мы были помещены в это неловкое положение, потому что мы отвернули свое лицо от Иши и Ишвары. We have forgotten our relationship with Him. Мы забыли свои взаимоотношения с Ним. We are rotting in this material world. Мы гнием в этом материальном мире. Even if we are suffering so much, still we are not trying to get out of this place. И хотя мы столько страдаем, мы даже не пытаемся вырваться из этого места. Because due to ignorance, even if we are suffering, we are thinking, oh, we are enjoying so much. Потому что вследствие невежества, даже страдая таким образом, мы думаем, о, мы так наслаждаемся. The first day I have already given the example of Indra enjoying in the form of the hog. Раньше я уже давал этот пример с Индрой и рассказывал, как он наслаждался в теле свиньи. So Krishna has Yogamaya and Mahamaya, two energy. У Кришны есть две энергии, Йогамая и Махамая. Yogamaya works in spiritual world, Mahamaya works in this material world. Йогамая действует в духовном мире, а Махамая в материальном. Mahamaya is divided into two. One is Prakshepatmika, another is Avaranatmika. А Махамая сама по себе разделена на две части. Одна из них Пракшипатмика, а другая Варанатмика. He acts in two different ways. И вот эти две составляющие действуют по-разному. The Prakshepatmika energy of Lord, the Prakshepa means he throws the living entity
to this material world. Энергия Пракшипатмика, она кидает живое существо в этот материальный мир. But if you come to this material world and you think, oh, it is horrible, then again you will go back. Но если вы просто попадете сюда, в этот материальный мир, вы подумаете, ну здесь так ужасно, и обратно вернетесь. So there is another Avaranatmika, means another energy which covers our consciousness or intelligence. Но есть еще одна энергия, Варанатмика, которая покрывает наш разум. And does not let us to understand our real, horrible, precarious situation, existence in this material world. И не позволяет нам понять, что наше положение, оно ужасно и очень неудобно в этом материальном мире. Artificially, it gives us knowledge or gives us a sense to think that, oh, I am enjoying so much. И оно дает такое искусственное чувство или искусственное знание, что мы наслаждаемся. Why that happens? Почему это происходит? Tat Maya, that is due to his illusory energy. Это вследствие иллюзорной энергии. Krishna saying, Daivihesa Gunamayi Mamamaya Durataya, to overcome my illusory energy, 3 modes of material nature is very, very difficult. Кришна говорит, что очень трудно преодолеть эту мою иллюзорную энергию, состоящую из 3 гун материальной природы. But how can we overcome it? Но как можно преодолеть ее? Mam evam je prapadante, by surrendering unto him, one can overcome his illusory energy. Если живое существо предастся ему, оно будет способно преодолеть эту иллюзорную энергию. Because it is due to Tat Maya, due to his illusory energy, that's why Buddha abhajate tang. The intelligent people, they worship him, they surrender unto him. И эти живые существа, которые более разумны, они поклоняются ему и предаются ему. The Guru Krishna Prasade Paye, Bhakti Lata Bij, they surrender to Krishna and Guru, and they get, the Guru plants this seed of bhakti. Они предаются Гуру и Кришну, и Гуру, он помещает это семя бхакти. Then once the seed is planted by Guru, then we have to water the plant, otherwise how plant will grow? Он засевает это семя, и мы после этого должны поливать его, а то оно не вырастет. How can we water this plant of bhakti? Ну как же нам его поливать? Who will tell me? Кто скажет? By Shravana Kirtana. Да, при помощи Шравана и Киртана. So when plant grows, then there are so many goats come, cows they come, bulls, ox they come, they may eat this plant. Но когда оно уже вырастет, это растение, то могут прийти козлы, коровы, быки и съесть это. So we have to put a nice fence around this bhakti plant, bhakti lata. Поэтому мы должны хорошенький забор устроить вокруг этого бхактилата растения. So what is this fence? А что это за забор? Sadhusang. Constantly to associate with the devotees. Садхусанга или постоянное общение с преданными. Sadhusange harinam ei matra chai, sansar jinite ar kono vastu nahi. In order to overcome the cycle of birth and death, the only process is to chant the holy name of the Lord with the association of the devotee. Чтобы преодолеть этот непрекращающийся цикл рождения и смертей, единственное средство — воспевать святые имена в общении с преданными. So if we do not always associate with the devotees, then we will be engaged in gramya matihi, always will engage in gramya, all this sense gratification things. А если мы не будем общаться с преданными, то мы будем заниматься грами матихи или чувственными наслаждениями, грами. So in this way we see how important it is that pure devotees, they are descending in this material world. Поэтому мы видим, насколько важно, чтобы чистые преданные спускались из духовного мира. That's it is stated that the appearance or the devotees coming to this material world is more important than appearance of Lord in this material world. И говорится, что явление чистого преданного в этом мире более важно, чем явление самого Господа в этом мире. Because even if Lord would come to this material world, nobody would understand him without the help of devotee. Потому что даже если Господь
сам не зайдет в этот мир, никто не будет в состоянии понять его без помощи преданных. For example, suppose the president of Russia is just alone walking on the street. Ну, предположим, президент России в одиночку прогуливается на улице, по If we улице. see him just walking on the street, so will anybody give any attention to him? Если он просто будет один гулять по улице, Nobody, кто-нибудь обратит внимание? nobody will recognize that he is the president of Russia. Даже никто и не узнает, что он президент России. But if he is surrounded with his peoples and everything who is telling, oh, he is the president of India, then his importance comes. Но если вокруг него много людей, которые говорят, о, вот это президент, то тогда мы осознаем его значение. In the same way, if Lord comes to this material world, who would care this Lord? If a devotee would not say, he is the Lord of the world. Таким же образом, если Господь приходит в этот мир, но никто не говорит, что Он Господь, то кто поймет, что Он Господь? That's why it is very important that devotees descending to this material world to deliver us from this material bondage. Поэтому очень важно, чтобы преданные спускались и приходили к нам из духовного мира, чтобы освободить нас от этого материального рабства. And devotees' appearance and disappearance both are same to us. И уход, и приход и уход преданного для нас не отличны. When devotees they disappear, is a Viraha Utsav. We make festival in separation. И когда преданные уходят, мы делаем праздник, празднуем этот день. So today is the disappearance day of Srila Satchidananda Bhaktivinoda Thakur and Gadadhar Pandit. И сегодня уход Шрила Саччидананда Бхактивинода Тхакур и Гададхар Пандит. So briefly we'll listen something about their life history. И мы вкратце послушаем о историях жизни. Because the life history of the pure devotees, if you listen that will purify our heart. Потому что если вы слушаете о их жизни, то это очистит ваше сердце. Because their activities are also transcendental, as much as Krishna's activities are transcendental. Потому что их деяния так же трансцендентны, как и деяния Кришны. So Srila Bhaktivinoda Thakur was not an ordinary personality. И Шрила Бхактивинод Тхакур, он не был обычным человеком. You know about the 6 Goswamis. Вы знаете о 6 Госвами? And Bhaktivinoda Thakur was known as 7th Goswami. А Бхактивинода Тхакур известен как 7-й Госвами. In fact, Bhaktivinoda Thakur is the root cause of the spreading of Krishna consciousness all over the world. На самом деле Бхактивинод Тхакур является изначальной причиной распространения сознания Кришны по всему миру. If Bhaktivinoda Thakur would not appear, what to speak of spreading Krishna consciousness all over the world? There would be no Krishna consciousness in the world. Если бы Бхактивинода Тхакур не явился, то вообще не то, чтобы это сознание Кришны не распространялось, а его вообще бы не было. What I mean, after Mahaprabhu left this planet, then 1 or 2 generations, there are strong preachers. They are preaching his philosophy in a bona fide way in India. Что я имею в виду? После ухода Господа Чайтаньи Махапрабху в течение 1 или 2 поколений там были сильные проповедники, которые авторитетным способом проповедовали его учение. The dharma Mahaprabhu taught, it is very special dharma, prema dharma. И та дharma, которую учил Господь, это особая дharma или према-дхарма. Then people in general, they misunderstood it and they took it in a different way. Но простые люди, они неправильно понимали это и воспринимали это по-разному. And some kinds of miscreants, they took advantage of Mahaprabhu's philosophy and used it in a very bad way. И определенные мошенники, они воспользовались этой философией Шри Чайтаньи Махапрабху и начали использовать ее очень неправильно. From which the Sahaja groups, they came to the picture. От них произошли вот эти группы сахаджи. They were committing all kinds of abominable activities. Они совершали отвратительнейшие действия. Because Mahaprabhu was very merciful,
Then they preached, oh, you just do Hare Krishna. Whatever you do, no problem. Just by Hare Krishna, you will be delivered. И они говорили, так как Господь Чайтанья Махапрабху, он очень милостивый, то вы просто можете воспевать Харе Кришна, и неважно, чем вы занимаетесь, вы будете освобождены. You don't have to follow any regulative principles. Вам не надо следовать никаким регулирующим So принципам. as a result, they used to eat meat, fish, all kinds of things. И в результате они ели мясо, рыбу и все остальные вещи. And put big tilak И они, значит, рисовали большой-большой тилок and kanthimala. и носили канхималу. But Bhaktivinoda Thakur, he pointed out these people. Но Бхактивинод Такур, он указывал на таких людей. He said, Kapale tilak gola. Люди, имеющие тилок на лбу и на шее малу, это на самом деле ученики Кали. So in this way, by just dressing as Vaishnava, they started to act in very bad way. И таким образом, просто одеваясь как вайшнавы, они начинали действовать очень плохо. Gurus would take many ladies and started to do rasa dance. Там были такие гуру, которые вокруг себя имели много женщин и начинали танцевать танец раса. So many Sahaja groups came, so that gradually it happened that no aristocratic good family people, they go close to Vaishnavas. Таким образом, возникло много различных групп сахаджи, и после этого произошло то, что аристократические семьи, они в Индии, они перестали иметь какие-то взаимоотношения с вайшнавами. For some time in Bengal, these Vaishnavas were very badly treated, so-called Vaishnavas. И в течение некоторого время к этим так называемым вайшнавам к ним очень плохо относились в Индии. Then Bhaktivinoda Thakur came, then he was from a very aristocratic family. Но потом пришел Бхактивинод Такур, и сам он был из аристократической семьи. He was the magistrate of that time when British was ruling in India. Он был главным судьей в то время, когда англичане правили Индией. And he was a very learned, scholarly person. И он был очень ученой личностью, ученым. Actually, he was not only learned and scholarly, he was a Nitya Siddha. Но на самом деле он был не просто ученым и знающим, он был нитисидой. So he appeared in Bengal in year 1838. И он явился в Бенгале в 1838 году, 2nd September on Sunday. в воскресенье 2 сентября. His father was Ananda Chandra Datta Его отец был Ананда Чандрадата, and mother was Jagan Mohini Devi. а матерью была Джаган Мохини Деви. So when he was only 2 years old, Когда, from that time he used to compose nice poems. 2 years old boy. и когда ему исполнилось всего 2 года, он уже начал сочинять прекрасные поэмы. So this shows that how he is a Nitya Siddha Parsad of the Supreme Personality of Godhead. И это показывает, что он является нити-ситхой, совершенной личностью, спутником Господа. 6 years old, he has learned all Bhagavat, Mahabharata and Ramayana, everything. He has learned when he was 6 years old. Когда ему было 6 лет, он выучил уже Рамаян, Махабхарата и Бхагаватам. And when he was 9 years old, he was very learned, 9 years old boy in all kinds of astrological knowledge. И когда ему исполнилось 9 лет, он уже постиг все виды астрологической науки. So in this way, when he grew, then he studied in school, college, under the British government. И когда он рос, он учился в колледже, в британском колледже в Индии. So then he went to Orissa. И потом он поехал в Орису. So Orissa, he became teachers in different high school. И в Орисе он стал учителем в различных высших учебных And he was заведениях. staying in Puri, and he was the administrator of Jagannath temple. И также он остановился в Пури, и его назначили главным в храме His Джаганнатха, house is Господа still there in Puri. И в Пури еще существует его дом. How many of you have gone to Puri? Raise your hands. Сколько из вас были в Пури? Поднимите руки.
You have seen Bhaktivinoda Thakur's house Видели дом Бхактивинода Такура? In Jagannath Grand Road, main road, where Bhaktisiddhanta appearance place. One Gaudiya Math is there. That is his place. Это на Гранд Роуд, там есть храм Гаудимат, это где явился Бхактисиданта Сарасвати, вот этот дом там был. Then in Puri also he has built a Bhakti Kuti on the bank of, on the shore, on sea beach, Bhakti Kuti. И в Пури также он построил Бхакти-кути, или, ну там, такой And the кутир. latter part of his life, he would go there and chant the holy name of the Lord. На берегу моря. И в поздний год своей жизни он отправился туда и воспевал святые имена Господа. And he said, I'll sit and chant here, and by the potency of my chanting, the glories of the holy name will be spread all over the world. И он сказал, я сяду и буду здесь повторять святые имена. И сила этого повторения, слава святого имени распространится по всему миру. Now we have got that land, and ISKCON has built a house there. И мы купили уже эту землю, и Искон построил там дом. So in this way, when he was the magistrate, then he started to finish all the Sahajiya groups. И когда его назначили главным судьей, он начал бороться с этими группами сахаджи. When he read Srimad Bhagavatam, Chaitanya Charitamrita, Chaitanya Bhagavat, then he come to know such a high class philosophy. Когда он познакомился с Шримад Бхагаватом, Читань Чаритамрит, Читань Бхагаватом, он узнал, что это такая возвышенная философия. Then he read also Sat Sandarbha, all the books of Goswamis. После этого он прочитал Сатсандарбе, все книги Госвами он прочитал. Then he himself, he wrote about 74 books, names published here. Many they don't know, many more he has published. Or 74 books, named all with high class philosophy. И сам лично он написал 74 разные книги, все наполнены высочайшей философией. In so many different languages, in Bangla, Urdu, English, Sanskrit, so many different languages. Он писал их на самых разных языках, на бенгале, урду, инглиш, санскрите, So when he was ruling, английском. when he was magistrate in Puri, in Orissa, in India, and especially Bengal and Orissa, there are many people, they pose themselves as God. И в то время, когда он был главным судьей в Пуре, то в особенности в Орисе, в Бенгале, там многие люди, они говорили, что они Бог, заявляли, что они There's a Бог. Prabhupada used to stay in Bengal, India. They have factory of Bhagavan. They're producing so many Bhagavan every day, like we produce in factory. Шрила Прабхупада, он говорил, что в Индии, в Бенгале, там у них находятся фабрики Бхагаванов, они каждый день выпускают множество таких. So when Bhaktivinoda Thakur was there, he would expose all these Bhagavans. И когда Шрила Бхактивинода Такур был там, он показывал, что кем на самом деле являются эти Бхагаваны. So near Puri, there is one person, his yogi, his name was Bisikesana. И возле Пури был один йоги, его имя было Бишикешна. So he declared himself that I am Mahavishnu. И он заявлял, что он Махавишну. He would live near Bhubaneswar in a forest along with his disciples. Он жил возле Бхаванешвара в лесу со своими учениками. And that time the British would rule the India. И в то время англичане правили Индией. So he declared one day, he declared one date, on that date, that I will finish all the mlechas. Mlecha means British, they are known as mlechas. So I'll finish all of them. И он назначил определенную дату, он сказал, я положу конец всем этим млечкам, то есть англичанам. И он назвал эту дату. So he had declared, Bonere achi Bisikesan, Guptere achi Najanai Ana, Tero Minare Arambhiva Rana, Chaturbhuja hoi Nasibo Mlechagana. That means on 13th Mina, that particular date, I will appear, manifest my 400 forms, and I will finish all these mlechas. Он произнес такой стих и сказал, что в определенный день, он упомянул этот день, он сказал, я проявлюсь
в своей четырехрукой форме и положу конец всем этим млечкам. Because he was a good yogi, so he had some siddhi. So he would cure any disease, or people go with some desire, he would give blessings and fulfill the desires. In this way, people are very much attracted to him. И так как он был хорошим йогом, он лечил всякие болезни, выполнял материальные желания людей, и люди, они привлеклись к нему. That time people would be see little bit like this yoga siddhi, they would think, oh, he is God. They would think like this. И люди, видя его небольшие йога-сидхи, они думали, о, он Бог. Because devotees, they don't show things like this, then the people, they don't care so much about devotees. И так как преданные, они не смотрели на это дело таким образом, то люди не придавали большого значения преданным. Like when Prabhupada went to West, then Western people would ask, Swamiji, what can wonder you can show? You are such a yogi, big Siddha Purusha. Can you show some wonder to us? То есть, когда Шрила Прабхупада, он приехал на Запад, то кто-то там, один репортер сказал, вы такой большой Сиддха Пуруша, можете ли какое-нибудь чудо нам показать? Because there are Siddha Purusha, there are people, they can walk on the water. Потому что Сиддха Пуруша, эти люди, они могут ходить по воде. They can get Rasgulla. Sitting here, you can get Rasgulla from Calcutta. И просто сидя здесь, они могут, значит, получить расагулы из Калькутты. So in this way, they think, oh, they are God. И люди думают, если такой человек показывает такие чудеса, они думают, But это Бог. Prabhupada used to say, why I have to do yoga sadhana to cross a river, walking on the river? Но Шрила Прабхупада говорит, зачем мне заниматься йога-садханой, чтобы пересечь реку? I can pay 6 paisa, take a boat and cross the river. Я могу заплатить 6 пайсов, нанять лодку и пересечь реку. Why you have to become big yogi or Bhagavan just to cross the river? Зачем становиться большим йогом, Бхагаваном, просто для того, чтобы пересечь реку? You go to the sweet shop, pay 1 rupee, you get Rasgulla. Why you have to take so much trouble to get Rasgulla? Просто отправляйтесь в кондитерскую, заплатите 1 рупию и получите расагулу. Зачем столько беспокойства иметь, чтобы эту расагулу? But the village people, they don't understand this point. Somebody shows some kind of wonder like this, they think, oh, he is God. Но деревенские люди, они не понимали этих моментов, поэтому, когда он что-то вроде этого показывал, они думали, это Бог. So in this way, this Bishikasan would collect all the village ladies and have rasa dance with them. И вот этот вот йоги, он собрал всех деревенских девушек и провел с ними танец расу. Some or other, he captured one group of ladies from a nice family. Но так или иначе, к этому делу привлеклись девушки из какой-то аристократической семьи. Then immediately that family guardians, they went to the commissioner, British commissioner, informed this guy posing as God and doing all these nonsense things. Вот. И охрана этой семьи, они пошли в суд и сказали, что вот этот человек, он выставляет себя Богом и творит такие вещи. Then British commissioner gave responsibility to Bhaktivinoda Thakur to catch this guy. И британский комиссар, он уполномочил Бхактивинода Такура разобраться с этим парнем. And he found he's a fraud. Then he ordered him to arrest him. И он приказал арестовать этого йоги. He's fraud. Fraud means false. И он сказал, что это ложный бог, и он приказал But арестовать the day he arrested the yogis, same day Bhakti Siddhanta became very sick. Но в тот же день, когда он арестовал этого йоги, в тот же день Бхактивинода Такур, он сам заболел. When Bhakti Siddhanta became sick. Бхактисиданта очень заболел. That was Bhakti Siddhanta was a small baby during that time. В то время Бхактисиданта Сарасвати был маленьким ребенком, младенцем. When Bhakti went to catch this yogi, he laughed at him. He said, "You are coming to catch me? Put me in prison. You go, you'll see what is happening in your house." Это когда Бхактивинода Такур лично пришел арестовать этого йоги, этот йоги начал смеяться и сказал, ты пришел арестовать меня, пойди домой и посмотри, что случилось в твоем доме. Then his wife, Bhagavati Devi, told Bhaktivinoda, why you are after this yogi? Just see, you catching this yogi, Bhagavan,
And now our son is suffering, please release him. И его жена, Бхакавати Деви, она сказала, что ты привязался к этому йогу. Видишь, ты его арестовал, и наш сын страдает теперь. Освободи его, пожалуйста. But Bhaktivinoda Thakur did not care. He kept him in jail for 1 or 2 years. He was fasting for 21 days. Then this Bhagavan died inside his jail. Но Бхактивинод Такур, он не заботился об этом. Он держал его год или два, и Бхактивинод Такур постился в течение 21 дня, и этот Бхагаван умер. So in this way he exposed so many Bhagavans. Таким образом, он разоблачил стольких Бхагаванов. Then Bhaktivinoda Thakur came to Navadip. He was a judge in Krishnanagar also. И когда Бхактивинод Такур, он прибыл в Навадвипу, он стал главным судьей Кришнанагара также. That time Mahaprabhu's birthplace was not known to anyone. В то время место явления Шри Чайтанья Махапрабху никому не было известно. Then he discovered Mahaprabhu's birthplace. И Бхактивинод Такур открыл место явления Махапрабху. Then also Bhaktivinoda Thakur, he started Namahatta preaching program. Также Бхактивинод Такур положил движению Намахат, начало движения Намахат. Srila Jayapataka Sai Maharaj was telling, during that time he had established 500 Namahatta, Bhakti Siddhanta also, 500 Namahatta Sangha in Bengal. И Джайпатака Махарадж рассказывал, что Бхактивинод Такур и Бхактисиddhanta Сарасвати, они организовали в то время 500 намахат. In this way, he was engaged in so much tremendous traveling and preaching activities. Таким образом, он очень много путешествовал и проповедовал. You have seen how he has written hundreds, many thousands of songs. You must have seen. Да, вы, наверное, видели, что он написал сотни тысяч песен. When he was district magistrate, deputy magistrate, he would go only 1 hour or half an hour to his office, and whole day he would sit in his house. Когда его назначили главным судьей, он проводил в своем офисе на месте работы час или полчаса, а остальное время он все время дома был. And the rest of the time he would spend in preaching, writing songs, doing his bhajan. Все остальное время он проповедовал, писал песни или занимался баджаном. And some of his office staff, they complained to the British people that this man only coming half an hour, 1 hour to office and whole day staying in his house. И некоторые из тех, кто работали в суде, они начали жаловаться англичанам. Этот человек, он час или полчаса всего работает, а остальное все дома проводит. When the British government investigated, then Bhaktivinoda, his name was Kedarnath Datta. So they found within half an hour, all his job was up to date. Nothing was remaining pending. И когда англичане начали проверку, они обнаружили, что Кедарнат Датта, это было имя Бхактивинода Такура, за полчаса он справлялся со всеми своими дневными обязанностями. Then Bhaktivinoda Thakur prayed to the Supreme Personality of Godhead, please give me a son who can preach this Krishna consciousness everywhere. И Бхактивинод Такур, он молился Верховной Личности Бога, он говорил, пожалуйста, Господь, дай мне сына, который может проповедовать это послание повсюду в мире. So by his prayer, this Bimala Prasad, who was later on known as Bhaktisiddhanta Saraswati Goswami Thakur, he appeared. И после его молитв Бимал Прасад явился, который стал позже Бхактисиддханта Сарасвати Такура. Then Saraswati Thakur preaching, then Bhaktivinoda Thakur, he did his one bhajan. He took Babaji dress and he did his bhajan in Godrimadip on the other side of the bank of a river, Saraswati. И когда Бхактисиддханта Сарасвати Такур он начал проповедь, то тогда Бхактивинод Такур принял Бабаджи, статус Бабаджи и поселился на Гадрудвипе в Навадвипе. Bhaktivinoda Thakur, he revealed his one Swarupa, that he was Kamala Manjari in pastimes of Krishna. Бхактивинод Такур явил свою сварупу, что он являлся Камала Манджари в играх Кришны. Kamala Manjari was the assistant of Rupa Manjari, who is the assistant of Lalita Sakhi. Камала Манджари — это помощница Рупа Манджари, которая является помощницей Лалиты Саки. So Bhaktivinoda Thakur has written, Barane Tadit Baso Tarabali
कमल मंजरी नाम 12.5 वर्ष बयस सतत स्वानंद सुखद धाम. That his bodily color was like lightning color, very golden color. Он явил, Бхактивинода Тхакур явил, что цвет его тела был подобен молнии, очень светлый. Vasa Taravali, I think maybe his sari is having so many spots like stars. И мне кажется, что вот на его саре было множество таких блестящих точек, как His звездочек. name was Kamala Manjari. И ее имя было Камал Or Манджи. her name was Kamala Manjari. Его или ее. And her age was always 12.5 years old. 12.5 years old. Ее возраст всегда был 12,5 лет. So in this way, Bhaktivinoda Thakur he revealed his Swarup and he preached this Chaitanya philosophy in a very nice way. И таким образом Бхактивинода Тхакур явил свою сварупу, и он проповедовал замечательно философию Господа Чайтаньи. And Gaura Gadadhar was his worshipable deity. А Гор Гададхар это были божества, которым он поклонялся. That's when Chaitanya Math in Jogapit, you must have seen whoever has gone to Mayapur. There's Narasingha deity. Видели божество Нарасимха в Чайтаньи Матхе в And that Майяпуре? temple also Gaur Gadadhar is there. И в этом храме там же и эти божества Гор Гададхар. Then also in Champahati, he established Gaur Gadadhar deities there. Также в Чампахате он установил божества Гор Гададхар. So Gaur Gadadhar were his worshipable deities. И Гор Гададхар были божествами, которым он поклонялся. And he left body on the same day Gadadhar has left the body. И он оставил свое тело в тот же день, в который оставил свое тело Гададхар. So today is his disappearance day. И сегодня его день ухода. Jai Srila Bhaktivinoda Thakur ki. Джа, So we pray at the lotus feet of Srila Bhaktivinoda Thakur to bless us. We can get love of Godhead and preach love of Godhead throughout the world. давайте помолимся Шриле Бхактивинода Тхакуру, чтобы он благословил нас, чтобы мы получили любовь к Богу и проповедовали это послание любви к Богу по всему миру. Jai Srila Prabhupada ki. Harinam Sankirtana ki. There are so many things about Bhaktivinoda. Actually, they have published a big book on Bhaktivinoda Thakur. As Seventh Goswami, the book name is. На самом деле о нем столько написано, целая книга выпущена, и она называется «Седьмой Госвами». Now, you have patience to hear few things about Gadadhar. У вас еще осталось терпение послушать немного о Гададхаре? Shiv, Gadadhar Pandit. So first of there are two Gadadhar. One is Das Gadadhar, another is Gadadhar Pandit. В прошлом было два Гададхара, один Дас Гададхар, а другой Гададхар Пандит. This Gadadhar, today's disappearance is Gadadhar, one of the Panchatattva. Но тот Гададхар, чей день ухода мы отмечаем сегодня, это Гададхар из Панчататтвы. This Gadadhar was Radharani in Krishna's pastimes. Этот Гададхар был Радхарани в играх Кришны. Sri Radha Premarupa Japura Vrindavaneshwari Sa Sri Gadadhara Gauraballabha Panditakshaka. In Gaura Ganadesh Dipika it is mentioned Radha Gadadhar is Gauraballabha, is dear to Gauranga. Gadadhar Pandit is Radharani in a Krishna Lila. В Гаура-Ганадеше Дипика указывается, что Гададхар это Радарани, которая очень дорога Гауранге в Кришна-лиле. And Gadadhar Pandit, he appeared in Bangladesh in Chattagram. Гададхар Пандит явился в Бангладеше, в Чаттаграме. Actually, many of Mahaprabhu's associates, they have appeared like Advaita, Gadadhar, Pundarik, Srivas, they all appeared in Bangladesh. На самом деле, очень многие спутники Господа Чайтаньи, как Адвайта, Гададхар, Шриваса, все они явились в Бангладеше. But because they're Vaishnav, later on they moved to stay on the bank of river Ganges. Но так как они являлись вайшнавами, то позже они переехали, чтобы жить на берегах реки That's Ганги. why now you will see there are so many Sripats, the places of Vaishnavas on both sides of river Ganges. Поэтому сейчас мы можем увидеть
что столько... So many Sripat. Sripat means where the Vaishnavas appear, they say Sripat. Мы можем увидеть, что столько много шрипадов, то есть те места, где являлись вайшнавы, вот там на берегах Ганги. So Gadadhar and Mahaprabhu, they are very intimate friends. И Гададхар и Махапрабху, они были очень близкими друзьями. But Gadadhar from childhood, he was a devotee, very calm, quiet, he would not speak lot. Но по своей природе Гададхар, он был очень таким спокойным, тихим, он много не говорил. But Mahaprabhu, from his childhood, he was not a devotee. Но Махапрабху в своем детстве он не был преданным. He is a devotee, of course, but he is not exhibiting, showing that he is a devotee. Конечно, он был преданным, но он не проявлял это, он не показывал, что он He предан. was very naughty. Он был очень проказливым таким. He was very knowledgeable, and so much grammar, naya, tarka, so much knowledge he had. У него было так много знаний, он знал ньяю, тарку. In fact, he would give a hard time to the Vaishnavas. Он доставлял много неприятностей вайшнавам. If any Vaishnava, Mukunda or Srivas, Gadadhar would see Nimai is coming, they're so scared of Nimai, they would find some other way, hide. И если Шривас, Гададхар или Мукунда, они видели, что Нима идет, они сразу же ретировались куда-то, прятались там. Otherwise, Nimai Pandit will catch them and make them to argue, fight with them, so many things. He would do. А если они не успевали, то Нимай Пандит хватал их и начинал спорить и так далее. So Gadadhar and Nimai are good friends, but Gadadhar would not like Nimai because he's so arrogant and not calm and quiet, he would not like that. Ну, Гададхар и Нимай, они были близкими друзьями, но Гададхар, он не любил с ним общаться, потому что тот был таким заносчивым. So Gadadhar Pandit was like this, but Nimai was very naughty. But once Nimai, Vishwambhar, went to Gaya to give a Shraddha ceremony, to observe Shraddha ceremony for Jagannath Mishra. И вот Гададхар, он был таким замечательным, тихим, преданным, но однажды Нимай, он пошел в Гаю, чтобы предложить церемонию Шрады своему умершему отцу. So when he came back from Gaya, then all the people of Navadip, they went to see Nimai has come back after finishing his Tirthayatra, pilgrimage. И когда он вернулся обратно, то все люди, они пришли посмотреть, о, Нимай вернулся из своего паломничества. Then he was explaining to all the people that how his pilgrimage was. И Нимай начал объяснять, как проходило его паломничество. He's telling that I went to Gaya, И он начал... I went to Gaya, no, Gaya, yeah. И он сказал, ну, я пошел в Гаю. Mahaprabhu telling this thing. Да, это Махапрабху начал говорить. That from far distance I heard the conch shell and the banging the gongs. И с далекого расстояния я уже слышал, как трубят раковины, и там в эти гонги звенят. The chanting of the Vedic mantras by Brahmanas. И я услышал воспевание браманам ведических мантр. Then when I went inside the temple, I saw the Vishnu Padapadma. И когда я вошел в храм, я увидел Вишну Пада-Падма. When he was telling Vishnu Padapadma, he fell fainted there. И когда он произнес эти слова Вишну Пада-Падма, он потерял сознание. Then he could not speak anymore. И больше уже не мог говорить. So after coming back from Gaya, he had got this love of Godhead, spontaneous love of Godhead. Таким образом, вернувшись из Гаи, он обрел эту спонтанную любовь к Богу. Because on his way back at Kanai Natsala, he saw Krishna personally, small blue boy he saw there. Потому что когда он возвращался из Канаи Ташала, он лично увидел маленького голубого мальчика Кришну. Krishna appeared in front of him playing on flute, then immediately he disappeared. Кришна явился перед ним, играя на своей флейте, но после этого немедленно исчез. So Chaitanya Mahaprabhu from that time he's saying, where is my Krishna? Where is my Krishna? И с того времени Чайтанья Махапрабху начал вопрошать, где мой Кришна, где мой Кришна. So when Mahaprabhu came back with this mood, then Gadadhar, everybody, they were very surprised. What happened to Nimai? Great change. И когда в этом умнастроении Господь Нимай, он явился,
обратно, то Гададхар и все преданные, они стали думать, что же случилось с ним. Then Krishna, Chaitanya Mahaprabhu one day telling to Sachimata, where is my Krishna? Where is my Krishna? He's crying for Krishna. И однажды Господь Чайтанья Махапрабху, он плакал, и он спрашивал Шачимату, где же Кришна, где же Кришна? Then Gadadhar arrived at that time. И в это время в этом месте явился Гададхар. So Krishna is within your heart. И он сказал, Шри Кришна, он в твоем сердце. Then Chaitanya Mahaprabhu started to rip his heart, scratch his heart, thinking Krishna is there to see. Да. И тогда Чайтанья Махапрабху, он начал скрести свое сердце, царапать его. Он хотел увидеть Кришну, который внутри находится. Now it is big problem how to control him. И возникла большая проблема, как бы его обуздать. Gadadhar is very clever. И Гададхар, он был очень разумным, хитрым. They say, oh, wait a minute, he has gone for grazing the cows, just wait for, after some time he'll come. И он сказал, подожди, он сейчас пошел коров пасти, подожди, он сейчас вернется. Then Mother Sachi was very happy to see the intelligence of Gadadhar. И матушка Шачи, она была очень счастлива видеть разум Гададхара Пандита. So Gadadhar Pandit would like to see he would like to associate with the devotees very much. Гададхар Пандит, он очень любил общение с преданными. Once Mukunda told Gadadhar, you like to meet the devotees, so I will take you to a great devotee. И однажды Мукунда сказал Гададхару, ты очень любишь общаться с преданными, я поведу тебя к одному великому преданному. So he has Pundarik Vidyanidhi who has come from Bangladesh. И этим преданным был Пундарик Видянитхи, который прибыл из Бангладеша. So Mukunda took Gadadhar to see Pundarik Vidyanidhi. И Мукунда взял Гададхара, чтобы посмотреть на Пундарику Видянитхи. When Gadadhar saw this Pundarik Vidyanidhi, very luxuriously he has decorated his body. И Гададхар увидел, что тело Пундарика Видянитхи было очень богато одето. He is wearing very expensive silk, very fine silk cloth. У него были очень тонкие и дорогие шелковые одежды. Very expensive wood cut, decorated with all brass and gold, gorgeous. Wood cut bed. И там Wooden bed. Palank. Not palanquin, it's palank. Да, он лежал на своей кровати под балдахином, и там было все из очень дорогого дерева, все так было украшено замечательно. Then he had nice samiana on top of his head. Then there's two people putting fan with his chamar. Then has nice things to spit. He chews the pan, beetles. Nice pot to throw the spittoons, all kinds of luxurious, nice scents. And he has big long hair, nicely combed, looks bright, beautiful, and golden chain. And he's sitting with nice pillows. He's sitting there like a big man. И он был в тени, такой покрывал там сверху, балдахин, и с двух сторон его омахивали чамарами, и он жевал пан, листья бетеля, и чтобы сплевывать, там были прекрасные такие горшочки инкрустированные, и у него были очень прекрасно ухоженные длинные волосы, золотая цепь на груди, он выглядел замечательно, он на подушках облокотился, так сидел. Then Gadadhar thought, wow, what kind of Vaishnava is he? И он подумал, что это за Вайшнав? He thought that just by hearing about this Vaishnava, I had some devotion. But when I see this guy, I lost my devotion to him. И он подумал, что просто услышав об этом человеке, я получил какое-то чувство преданности, но просто увидев ее, я потерял всю свою преданность. Then he was very apprehensive. He was thinking, Mukunda, what kind of Vaishnava you brought to me too? He was thinking in his heart. И в своем сердце он подумал, Мукунда, к какому Вайшнаву ты меня привел? Mukunda is very intelligent. He understood there's something wrong in thinking of Gadadhar going within his heart. И Мукунда, он был очень разумен, и он понял, что что-то неправильное происходит в сердце Гададхара. Then Mukunda thought, oh, Gadadhar committing great offense to great Vaishnava because you cannot understand by seeing Vaishnava externally.
И Мукунда подумал, что Гададхар совершает великое оскорбление, думая плохо об этом великом Вайшнаве, потому что невозможно узнать, каков Вайшнав на самом деле, просто Mukunda видя wanted его. to manifest the real form of Pundarik Vidyanidhi to Gadadhar. И Мукунда, он захотел явить истинную личину, форму Пундарик Then he Видянити. chanted a verse from Bhagavatam, Aho Bakiyam Stanakala Kutam. That verse says, oh, that Lord Krishna is so merciful. Even if his Putana, which came putting this poison on her breast to kill Krishna, still Krishna gave her liberation, gave at the same level of mother, such a merciful Lord Krishna. He recited this verse. И Мукунда начал цитировать стих из Бхагаватам, который говорил, что хотя Путана пришла отравить Кришну, он дал ей возвышенное положение своей матери. And as soon as Mukunda heard this verse, then he jumped up out of his bed. И как только Пундарика Видянитхи услышал этот стих, он спрыгнул со своей кровати. Then he started to pull his hair. Then he torn all his silk cloths torn apart. That all his golden nice spots throw here and there, breaking the wooden pearl cords and everything. The whole, within few minutes, the whole room was big mess over there. И он начал дергать тебя за волосы, он порвал все свои шелковые там одежды, раскидал все горшки, поломал все там кровать свою, и через несколько минут от его роскошных апартаментов ничего не осталось. As soon as he heard this Bhagavatam verse, because he is pure devotee, the Krishna Prem symptoms manifested, then he was out of controlling himself. И так как Пундарик Видянитхи был чистым преданным, как только он услышал это стих из Бхагаватам, он не смог контролировать себя, и вот такое произошло. Then Gadadhar Pandit come to his sense, wow, what a great offense I have committed at the lotus feet of this great Vaishnava. И тогда Гададхар Пандит, он пришел в чувство, он подумал, о, какое оскорбление я совершил по отношению к этому великому Вайшнаву. Then later on, after leaving the place, he paid obeisances to Mukunda, said, Mukunda, you saved my life today. И покинув это место, он начал кланяться Мукунде и сказал, Мукунда, сегодня ты спас мою жизнь. So, Vaishnavar Kriya Mudra Bigge na janai. Even if intelligent people, they cannot understand the activities of the Vaishnavas. Very difficult to understand. Говорится, что даже очень разумный человек не может понять деяния Вайшнава. Очень If трудно. Mukunda would not manifest, Gadadhar would not understand, recognize this is a great devotee like Pundarik Vidyanidhi, who is the father of Radharani. He appeared as Pundarik Vidyanidhi. Если бы не помощь Мукунды, то Гададхар, он не мог бы понять, кем является Пундарик Видянитхи, который на самом деле в играх Кришны Then Gadadhar asked, отец Радарани. Gadadhar asked, how can I become free from my offense? И Гададхар, он спросил, как я могу освободиться от оскорблений. Then Mukunda told, you take initiation, you become his disciple. Then Guru never takes offense of disciple. Then you can become free from your offense. И Мукунда сказал, стань его учеником. Гуру никогда не относится серьезно к оскорблениям ученика. Тогда ты освободишься от своего Then оскорбления. Gadadhar took initiation from Pundarik Vidyanidhi. И после этого Гададхар получил посвящение от Пундарика Gadadhar was Видянитхи. in Navadip, then later he went to Puri when Mahaprabhu went to Puri. Гададхар жил в Навадвипе, но позже, когда Махапрабху ушел жить в Пури, он In тоже пошел в Puri, he Пури. used to live in Tota Gopinath. А в Пури он жил у Тота Гопинатха. Mahaprabhu, when was in Puri, you must have seen whoever has gone to Puri, he dug the ground and got a big deity of Gopinath, Krishna deity. Mahaprabhu digging Да. in the ground. Когда Махапрабху был в Пури, он там как-то разрыл землю и обнаружил большое божество Тота Гопинатха. Speak more loudly, like me, huh? I am weak than you. But when you speak like weaker than me. Huh? You have to make them awaken, otherwise they fall asleep. And when we discuss Krishna Katha, we should be very liven, no? Not like no, with enthusiastic. Krishna Katha means gives life,
right? Кришна Катха I значит thought for жизнь. you. So Gadadhar, then Chaitanya Mahaprabhu engaged Gadadhar to worship this deity of Gopinath, Tota Gopinath. И после этого Чайтанья Махапрабху, он поручил Гададхару поклоняться этому божеству Тота Гопинатхи. And Chaitanya Mahaprabhu every day he would go to this place, his place, and listen Bhagavatam from Gadadhar Pandit. И каждый день Господь Чайтанья Махапрабху приходил и слушал Бхагаватам от Гададхара Пандита. I have heard when Gadadhar became old, he became bent. Я слышал, что когда Гададхар состарился, он согнулся, стал сгорбленным. And one day he thought, oh, deity is so big, so it is not possible for him to put chandan and garland on deity. И ему было, он подумал, что вот я уже стал старым, и мне очень трудно вешать гирлянду на божество и чанданом его смазывать. So he was thinking that I should engage another pujari to do this puja because I can't do worship anymore. И он думал, необходимо передать это дело другому пуджаре, потому что я не могу совершать пуджу больше. Then Lord appeared in his dream in that night. И Господь явился во сне к нему Said, ночью. Gadadhar, why you want to give up my puja? И он сказал: Гададхар, почему ты отказываешься от пуджи мне? He said, I can't, I am too old, I got bent, I can't put garland on your neck. И Гададхар сказал: ну я уже сгорбленный старик, я не могу на тебя даже повесить гирлянду. But Krishna told, I don't want anybody else to worship me, I want only worship from you. Но Кришна сказал: я хочу, чтобы ты поклонялся, и никто другой. Krishna is so much tempted to get worshipped by his pure devotee. Кришна так хочет, чтобы чистые преданные поклонялись ему. Next day morning when Gadadhar got up and he saw the deity has become smaller, shut, sitting posture. И когда Гададхар Пандит, он пришел на следующее утро, он увидел, что божество стало меньше, потому что оно село. So this was the devotion of the Gadadhar Pandit. Из-за преданности Гададхара Пандита. And when Chaitanya Mahaprabhu disappeared, they say he disappeared into deity of this Tota Gopinath. И говорится, что когда Чайтанья Махапрабху исчез, он ушел в божество Тота Гопинат. Then now if you go, they show, the pujari show you, if you give some donation, they'll take the cloth out and they say there's a crack on the thigh of Tota Gopinath. They say he entered there. И если вы дадите какие-то пожертвования, то пуджари, он может показать вам там на бедре трещинка есть, и говорят, что туда ушел Господь Чайтанья In Махапрабху. this way, there are so many nice pastimes Gadadhar and Mahaprabhu used to have. Да. Так много игр произошло между Гададхара и Махапрабху. In Navadip, they would have a drama, theater. Gadadhar, Srivas, Chaitanya Mahaprabhu, they would make a drama, play. А в Навадвипе Шривас, Гададхар и Чайтанья Махапрабху, они играли спектакли очень много. Gadadhar would act like Rukmini Обычно Гададхар, он играл Рукмини. in so many different ways. Gadadhar, Mahaprabhu, they would have different plays putting up there, putting in Mayapur. И они поставили очень много разных сцен, спектаклей в Майпуре. So in this way, Gadadhar Pandit is one of the Panchatattva who also came along with Krishna to distribute Krishna prema to everyone. Таким образом, Гададхар Пандит — это один из, значит, One of the Panchatattva. да, один из членов Панчататтва, который пришел, чтобы распространить послание Кришны. Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Sivasadi Sri Gaur Bhakta Vrinda. Jai Gadadhar Pandit ki, Gadadhar Pandit Tribhav Tithi ki, Sri Bhaktivinoda Thakur Tribhav Tithi ki, Samaveta Bhakta Vrinda ki, Nitai Gaur Premanande. Any question or comment? Какие-то вопросы, комментарии? Okay. So now if anybody wants to speak one sentence
about Gadadhar or Bhaktivinoda Thakur, one or two sentences. Different devotees can speak what they know. We did not discuss, but there are many other things also. Теперь можете одно или два предложения, любой из вас может кто-то сказать по очереди о Гададхаре или Бхактивинода Такуре. Можем пообсуждать, если хотите. If anybody knows that I forgot, I Если did not кто-то mention. знает, я вот, может, забыл какие-то истории. Yes. It is said that Gadadhar Pandit actually wasn't so old, but because of disappearance of Sri Chaitanya Prabhu, he became very old immediately. Yeah. After. Maybe that time, whenever he become old. Yeah. When Sri Chaitanya Prabhu disappeared out of grief, he became old very soon. Yeah. Yeah. Okay. Yeah. He is not so old by age. Oh, acha, 40. Oh, acha, 48, but he become acha. Yeah. That's a good point. Хороший момент. Because some of the people, they say that, yes, true, it's a nice point he made. Это очень хороший момент, потому что Because некоторые люди говорят, when this story comes about he has his old bent, then some people they defend. He is not so old, but he's nice because Mahaprabhu left. So even if he has not so much age, but he become like old. да, потому что некоторые говорят, что он не был таким старым, но вот Ягибук Прабху сказал правильно, что хотя ему не было много лет физически, но он состарился, потому что Шри Чайтанья Прабху покинул этот мир. Good point. Хороший момент. Any other point? Еще какие-то моменты? Nice point. Да, You tell that. хороший момент еще вот Випин Пуранда Прабху сказал, что в день явления Шрилы Прабхупады Бхактивинод Такур послал на Запад свою книгу на английском. Bhaktivinoda Thakur's books were put in Учение British читали. library. British library, different big universities. Да, и большие университеты, там они поместили эти книги в библиотеке своей, в английский, британский. Yes, nice. Any other? Еще какие-то моменты? Another. Mhm. Mhm. Yes, and also it is mentioned Padma Puran, Utkale Purushottamat. All these four sampradayas will be combined together and the preaching will start from Puri, Purushottam Khetra. И в Падма-Пуране также говорится, что все 4 сампрадая, они объединятся, и проповедь начнется как раз из Пури, из Пурушоттам Кшетры. And these four sampradaya Khiti Pavana, means these four sampradaya purify the whole world. И эти 4 сампрадая Китипавана, они очистят весь мир. And it stated that this movement will start from Purushottam Kshetra. So that is how Bhaktivinoda Thakur went for some time, then Bhaktisiddhanta appeared. Then it started flourishing from there. И говорится, что это движение проповедническое начнется из Пурушоттам Кшетри. То есть туда приехал Бхактивинод Такур, и там явился Бхактисиданта Сарасвати Такур. Nice point. Yes, Очень mother. хороший момент. Mother. Да, матушка.
It's a nice point. Also, Bhaktivinoda Thakur told when that day will come, then people will come from Russia. He mentioned Russia also. Russia, Persia. Persia means France. Russia, Persia. Then they will embrace, and Indians will go forward and embrace each other, saying Jai Sachinandana, Jai Sachinandana. Да, очень хороший момент. Да, он говорил как раз так же, что он упомянул как раз Россию и Пруссию, и он сказал, что эти преданные, они придут и будут обнимать друг друга. И при этом восклицать Джай Сачинанда. That means he has predicted this message will be preached all over the world. И он таким образом предсказал, что это послание будет проповедоваться по всему миру. And specifically Russians should feel more related to Bhaktivinoda. They should feel more closer to И Bhaktivinoda. особенно русские, они должны чувствовать связь с Бхактивинодом Такуром. Because there are so many countries, but he mentioned specifically Russia. Потому что существует столько стран в мире, но он упомянул именно Россию. That means Bhaktivinoda Thakur has already given his blessings to Russians by thinking that they will become devotees. That makes Russians devotees. Это значит, что Бхактивинода Такур, он уже благословил русских, потому что он думал о них, что они станут преданными. Because if pure devotee is thinking about delivering someone, that means he is delivered. Потому что если чистый преданный просто думает, что кто-то будет освобожден, это значит, что этот человек уже освобожден. Jai Bhaktivinoda Thakur ki. And also he saw through that window, his house in a Godrum, he saw through the window, the big light, expecting that a Adbhuta Mandira highway, a big temple will come up. И также из своего окна на Гадрум-двипе он видел большой свет, который сочился из одного места. С другого берега, да. Okay, thank you all for your patience. What is that? Your Holiness, please say a little bit about Ratha Yatra. How many days usually it longs in Puri? For how long? Rath Yatra having? Yeah. For how long is festival taking place? Yeah, and say something about Oh. Rath Yatra, I can give 7-day class on Rath Yatra. Но относительно Радха-ятры я могу 7 дней подряд рассказывать. Because every day, every year during Rath Yatra in Mayapur, I read from Skanda Puran different things. For 7-10 days we listen about Jagannath. Потому что, когда была Радха-ятра в Майпуре, я 7 или 10 дней там цитировал Сканда Пурани, и мы читали о Джаганатхе и так далее. As far as I know, Rath Yatra must be taking place from the time of Indradumna. Насколько я знаю, Радха-ятра, она началась со времен Индрадюмны. But I heard recently in one book, for some time the Jagannath temple went in the hand of Buddhists. Но я недавно читал в одной книге, что на некоторое время этот храм Господа Джаганатхи, он попал в руки буддистов. Maybe like 800-900 years before. Then there is one king of Pandya king. He recovered because he became Vaishnava. Then he kicked out all these Buddhists. Then again started Vaishnava puja in temple. И 800-900 лет случилось так, что один царь, он стал вайшнавом, и он обнаружил вот это вот божества, и обнаружил, что это Господь, и он выкинул всех буддистов оттуда. Then from that time, then Rath Yatra again restarted. И с тех времен Радха-ятра, она вновь начала And проводиться. that's why they say Pandu Bijay. Pandu Bijay, when Jagannath comes from the altar to the chariot, the Pandu Bijay. This is named after that king. Да, и поэтому вот эта церемония, когда Господь не сходит на колесницу, она называется Панду Виджая. Это названо в честь этого царя. So this pastime, Krishna going from Dwaraka to Gundicha temple is known as, that is Gupta Vrindavan, Gundicha temple. И в это время Господь Джаганнат, он идет из Двараки в
from Dwaraka to Vrindavan. во Вриндаван, то есть из своего храма в храм Гундича. So Puri temple is known as Nilachala, Gundicha temple is known as Sundarachala. Храм в Пури называется Нилачала, а храм Гундича называется Сундарачала. So when he go to Gundicha temple, there he is worshipped by the pujaris in Gopi Bhava. И когда он приходит в этот Сундарачала, храм Гундича, то ему поклоняется пуджари в умонастроении Гопи Бавы. When Jagannath appeared in Puri, who brought him to Puri? What is his name? Когда Джаганнат явился в He Пури, married to Vishwavasu's daughter. Anybody knows? кто-нибудь знает, кто привез его в Пури? I just forgot. Always I think. Я забыл. Nobody knows this story, how he was sent by Indradimna, his minister went, got married to that girl. Помните там Лалита. история, что Индрадюмна Махарадж, он послал Брахмана, и тот женился на этой девушке Лалите. Как его Whoever звали? was he was a Brahman. Ну, так или иначе, кем бы он ни был, это был Браман. Then he married to the daughter of this tribal guy, М. Vishwavasu. И он женился на дочери этого, да, вождя Шабаров. Vidyapati. His name is Vidyapati. И его имя был Видяпати. So that's why, because he's from Brahman family, throughout the year the Brahmanas, they worship Jagannath in Jagannath temple. И с того времени браманы, они поклоняются в этом храме Джаганнат. And when Jagannath take bath on Snan Purnima and they suffer from fever, so-called sufferings, then the children of this daughter of Vishwavasu, they are known as Daitapatis, they take care of Jagannath during that time. И в то время, когда Господа омывает, и он страдает от температуры повышенной, ну так называемые страдания у него, то в это время о нем заботятся дети вот этой дочери вождя. In fact, the Daitapatis are regarded in Puri as the family member of Jagannath. То есть их зовут Дайтепати, и они считаются членами семьи Джаганнат. So that's why actually this is how it is happening in Puri, but how it started originally, there is another story for that. Это началось в Пури, как это изначально началось, это уже другая история. There is a nice story how Krishna, Balaram and Subhadra really went with chariot all the way up to Vrindavan. Есть замечательная история, как Кришна, Баларама и Субхадра, они поехали на колесницу в Вриндаван. Maybe I will come back before Rath Yatra, stay again another 2-3 days here possible. Then that time I will explain that nice pastime. Может быть, перед Радхаятрой я приеду за 2-3 дня, и в то время я объясню, вот расскажу эти игры замечательные. Because that will take quite a good time to explain. Это будет подходящее время для рассказа. How many days it will go for Radha Yatra? Oh, so from Jagannath temple goes to Sundarachala, how many days they stay there? How many days? 7 days or 9 days? Huh? 7 days. Да, 7 дней они там, вот это Радха-ятра проходит. То есть, когда они привозят Господу в Гунич храм, и потом через 7 дней они обратно. On 2nd or 3rd day starts, then 10th day comes back. So this Shukla Paksha, Dvitiya, so starts, then stay 7 days. Then on 10th day come back. То есть они на второй или третий день Шуклапакша они увозят Господа, и на 10-й день привозят. Then their day, Jagannath stay on chariot, then they decorate Swarna Besa. Swarna Besa means decorate Jagannath with gold, with golden hand, golden leg, quintals of gold they put on Jagannath, Balaram and Subhadra, decorate on Ekadashi day, night.
Ночью в Экадыши Джаганат, Баладева и Субхадра украшает золотом. То есть все помещает там на руки, везде на все части тела золотые украшения. On Dwadashi day, Jagannath entered into the temple. И в Двадаши Господь возвращается в храм. There's a nice pastime, see, when Jagannath will enter, then Lakshmi Devi from inside the temple will close the door and not open the door. Есть замечательная история, что когда Господь Джаганнат приходит, то Лакшми Деви, она закрывает двери и говорит: я не открою. Lakshmi Devi, one group of pandas, the pujaris, and Lakshmi side they roll as Lakshmi, and one group will be in Jagannath side, and they will be shouting, screaming, scolding to each other. И там есть разные группировки пандов. Одни там ухаживают за Лакшми, а другие за Джаганатхой. И они друг с другом начинают ругаться, орать друг на друга. Lakshmi would say, why you went without me? You are going with your brother and sister, not taking me? Okay, I don't let you to come to my Sri Mandir. Лакшми говорит: ну вот ты покинул меня со своим братом и сестрой, меня не взял, теперь я тебя не пущу в свой Шри Мандир. Because previously Lakshmi used to go to her devotee's house, and one day Jagannath and Balaram get on her case. There's another pastime, some nice story took place. So now Lakshmi is saying, now you have gone out, without my permission, I will not let you into this temple. Есть еще одна игра, когда Лакшми там уходит в свой дом, ее не пускает, и теперь Лакшми говорит: ну вот вы ушли, теперь я вас не пущу. Then Lord Jagannath, Balaram will be very humbly, please, please, let us go inside. So many things will happen, then they will open the door and they will come inside. И Господь Джаганнат, Баларам, Субхадра, они очень смиренно начинают просить: пожалуйста, пожалуйста, прости нас, позволь нам войти. И тогда, после того, как много еще разных вещей происходит, ворота открываются, им разрешают войти. There's so many personal pastimes takes place in Jagannath Puri. Очень много личностных игр таких проходит в Джаганнат-Пури. They say in Puri, 12 mase 13 parvan. In 12 months, 13 festivals takes place there. Они говорят, что в течение 12 месяцев проходит 13 праздников. You go there, always Puri. some festival taking place, always some festival going on there. Когда вы туда приедете, там постоянно какие-то праздники происходят. In Puri, the simply Ananda. Пури — это просто ананда. Nice weather, Хорошая погода, nice prasad. хороший просад. This is like just like big presidents. They have some entertainment place like on top of the hill. And so this is the entertainment place of the Lord. Where he's staying there on the bank of, on the sea beach, nice breeze. Actually, this is top of mountain was there. So he has a happy time there. Да, вот, например, там у президента есть какой-то домик, там, где он отдыхает, где-то на природе. Да, и вот так же и у Господа есть на берегу океана, там хороший ветерок дует, там горы и так далее. Jai Jagannath Swami ki, Baladev Prabhu ki, Subhadra Devi ki, Gaur Pramanande. Thank you all for giving your association all these days. Today I will leave for St. Petersburg, then Urals. Maybe I will come back if I don't fly directly from airport. Maybe I will come back again. Спасибо большое за то, что вы дали сообщение. Сегодня я поеду в Санкт-Петербург, а потом на Урал. И если я приму билет там не получу, то, скорее всего, я вернусь сюда. Thank you so much. I enjoyed your association. Большое спасибо за то, что вы дали свое удивительное общение. Hari Bol. Бхакти Пурушоттам Свами Махарадж ки.